всегда становится явным. Это секретные материалы. Мы начинаем. Интересно, какие новые технологии применяются при строительстве этой дороги? На этой трассе вам будет, вот вы ремонт делаете. Не обычный ярмарочный ремонт. Обычный да, ремонт. Да, То есть да. точно так же, как делают в любом городе Украины. Ну, так, по технологии. Технология одна. У нас в Украине одна технология, значит, мы делаем по технологии. Михаил Николаевич, у вас приезжает, контролирует, проговорит. у него палатка стоит. Видели? Нет, я палатку видел, его не видел. Ли лично не приезжает, нет. нет. Ямочный ремонт вместо реконструкции. Губернатора в палатке нет. Все это мало напоминает показанное в ролике. Это не какой-то там ипотаж. С инспекцией закончили. Самое время возвращаться на 32-й километр. 8 утра, доброе утро. Пора открывать полевой штаб. Мы не будем их будить. У них есть еще пару часов спокойного сна, а потом уже приедет Михо и начнется работа, настоящая серьезная работа. Ждем губернатора, встречаем гостей. Кстати, вы, по-моему, приехали посетители. Говорят на грузинском, я ни слова не понимаю. Красивый ролик о а полевом рабочем кабинете поверили даже соратники Саакашвили и приехали к нему с дружеским визитом. Я Дариджан Свитария из города Че Вы как по личным делам приехали или по работе? Нет, я приехала, чтобы навидаться его. Вы родственные души какие-то, родственники? Ни одна А у себя, да, мне понятно? Нету еще. Тоже приехали, да? Это будущее наше. Соратники Мехо шокируют нас своим признанием. Оказывается, Саакашвили не собирается надолго оставаться в Украине. И вскоре вернется в родные пенаты. Есть Здесь шансы, что Мико вернется обратно в, в время? Обязательно. Мы сейчас победим наш факт. А обязательно. Тогда когда Первое, нет, 8 октября у нас выборы. У нас все шансы, чтобы опять вернуться государства. Это Олега. Нет, кандидат нет. Но ну, это партия, глав партии. Без нее мы ничего. Как он будет совмещать и там, и в Грузии, и здесь? Это а, сложно. В Грузии, конечно, сложно. Ну, как, ну там уже все... в октябре уже, уже... Ну и что, выборы? Выборы в, в октябре. Он придет и опять сюда придет, наверное. Я не ну, знаю, что он может он, спасибо, делать. Миношу, он, у палатки губернатора понемногу собирается очередь из посетителей, а Михо все нет. А вы тоже водитель? Да. О, да давайте вас спросим. Как, Давай. а, а как вы ехали, как вам дороги вообще? А какие? А да вот-вот трасса Одесса Ленин. Как бы звонить колокола, не знаем куда. А это вы решили сюда заехать, позвонить? Спросить, что к чему? Ну, как бы и что, вам, что вам сказали? Что нету сокошли. С 13 до этого, если Ну, пока нету два часа дня обещали приезд губернатора Одесской области на часах уже половина четвертого. Гости из Грузии тоже ждут. И, как сказали они, сегодня уже он не приедет. В этот день Михаэля Саакашвили мы не дождались, точно так же, как и на следующий. Наша палатка напротив полевой приемной губернатора простояла целых три дня. Саакашвили там ни разу не появился. И мы в очередной раз убедили, что грузинский губернатор хорошо умеет только обещания раздавать. Ну а для того, чтобы их не выполнить, всегда найдется уйма способов. Настоящий мужчина должен посадить дерево, вырастить сына и построить дом. Настоящий реформатор должен купить дорогую машину, брендовую одежду и элитную недвижимость. Похоже, свою реформаторскую миссию недавно выполнили сразу несколько членов из команды политических легионеров. Журналисты провели рейд по одному из самых элитных жилых массивов Киева и нашли там грузинский след, где обитают грузинские слуги украинского народа. И сколько за это заплатит бюджет. Год назад Михаил Николозович говорил преимущественно об украинских чиновниках. Вы есть бандит, ты есть бандит, вы есть бандит. И кто вас спасал, тот тоже бандит год спустя старания Михаила привели к тому, что украинские чиновники заговорили о самом Саакашвили. У ну, Саакашвили уже нет на работе 4 месяца. Он не спал в Одессе ни одну ночь за это все время. Сегодня он купил себе квартиру в Киеве и находится только здесь. Масло в огонь подливали сами грузинские слуги украинского народа, пользуясь совсем ненародными предметами роскоши дорого одеты и на люксовых автомобилях они долгое время прятали свое место жительства в Киеве. Однако, похоже, нам удалось кое-что узнать об украинском гнездышке грузинских реформаторов. Что это за отвратительный цирк здесь? Итак, перед вами супердорогой жилой комплекс «Печерские липки». Стоимость квартир в этом месте достигает 2 миллионов долларов. По нашей информации, где-то среди квартир украинских бизнесменов, политиков и игроков топовых футбольных клубов притаилось имущество борцов за справедливость из солнечной Грузии. Мы решили все разузнать. Здравствуйте. А у нас уже за 16 номера встреча с риэлтором сейчас по поводу квартиры. Тайны этого заповедника украинской элиты приоткрылись после того, как мы наладили контакт с местными риэлторами. Дальше, дальше, да, да. Да. Заказав просмотр квартиру агентства недвижимости, мы погрузились в мир больших площадей, высоких цифр и отличного сервиса. в любом случае вызываете, мы приезжаем и сделаем. Потому что так люди не ходят. И очень много ограни... по, по подъезду по охранник спрашивает, если бы там меня не знали, нас бы там спрашивали, куда вы идете, куда вы, кому, зачем. И постепенно приближаемся к вопросу, ради которого мы все это затеяли. <связано> Наша легенда заключалась в том, что мы бизнесмены, которые хотят снять жилплощадь в этих домах. Однако принципиально не хотят пересекаться со звездными грузинами. И отзывчивые риэлторы дважды нас предупредили о том, что угроза увидеться с реформаторами в этих элитных домах более чем реальна. Указали даже зоны наибольшего риска, нежелательной для нас встречи. Подумайте, как это очень нормально, но из того, что я знаю, у вас уже отпадает. 16 Да. Ну, у вас я уже... еще узнаю, и... я с коллегой тогда был, ну, потому что это видно 14 или 16. Я точно не помню. Да. Ну, единственное, я вам 100% остаюсь, и мы в дом, да, я думаю, вам тоже буду. Хвала по неподтвержденной информации, которую мы получили из наших источников, в седьмом доме обитает реформатор Михаил Николозович. В то время как по информации от риэлторов, его коллега-прокурор Давид Сакварелидзе облюбовал себе апартаменты в доме номер 16. И его частенько можно увидеть там в лифте. Напомним, зарплата губернатора Саакашвили около 6 тысяч гривен. У Сакварелидзе в прокуратуре была приблизительно такая же ставка. Отсюда вопрос, Откуда у честных и неподкупных грузинских реформаторов деньги на такую недвижимость? Так называемый закон Савченко, похоже, стал самым скандальным проектом последних двух лет. После освобождения судьи Зварыча и музыканта Забадского на днях выпустили и Андрея Слюсарчука, более известного как доктор Пи. Мисок освобожденных преступников на этом, увы, но не заканчивается. И через 4 года вместо положенных 13 на свободу может выйти Ярослав Полушкин, осужденный за убийство фотографа Виталия Развадовского в 2011 году. Секретные материалы узнали, как же преступникам удается одурачивать Уголовный кодекс Украины. Их задержание видели все украинцы. Но они до сих пор называют себя невиновными. Справа такие есть сфальсификованы. Даже слепому уже было ясно, что все, кто соприкасался с этим делом, что полностью сфабриковано, над ними смеялись. Кто купейками, кто гривнями, кто долларом. Их лишили власти и денег. Перебуваючи на посаді, у нього вже відпрацювався такий статус царя. А вмісто почоти і слави всіх этих когда-то знаменитих людей відправили за рішетку. Но вместо многих годов тюрми самые скандальные узники України один за другим виходять на свободу. Акордеоніст Ігор Завадський вийшов із в'язниці екснардеполозинського випустити дочасно. А вместе с з ними по-тіхому виходять тисячі малоізвісних насильників і убийців. Причина массовых освобождений уголовников одна – так называемый закон Савченко. Авторами этого закона были летчица Надежда, депутат Кожемякин, Рулько, Поломарчук, Емец и Ясуховский. Но в народе прижилось название «Закон Савченко». Півроку максимум людина може знаходитись в СІЗО, але реальність у нас працює трошки інакше. Ризики ми вже бачимо, що частина тих злочинців, які були засуджені, користуються цим законом для того, щоб зменшити собі сроки. Цей закон не зрозуміє більшість людей там України, Росії світу. Ну повірте, він запрацює і він правильний. Я не буду його відміняти. Паміню автора закон должен существенно помочь людям под стражей, поскольку жизнь в СІЗО сложнее, чем на піремних нарах. знаю, як воно из середины, я его для того, чтобы слідчі працювати почелы Но на практике закон Савченко стал причиной спекуляций, поскольку есть в этом законе главная лазейка. Один день, проведенный в СИЗО, равен двум дням тюрьмы. И адвокаты разработали целую схему, как на суде выбивать для своих подзащитных срок вдвое меньший. Якщо говорити про захисників, які захищають підозрюваних обвинувачених, безумовно, вони роблять все можливе для того, щоб затягнути в часі последствия не ліцо. Уровень преступності в Україні за останнє час вирос почти на 10%. Тобто більше, ніж на 5 тисяч приступлень і з такими темпами може рости далі. Сказали и заплатили. Пойди познімайте, разрушу. да? Кто заплатил? Ну а чого ты бегаешь безкоштовно? Да, Вам позиция какая-то нужна. Да, Это, но, канал, скажіть один вашу плюс один. А я не хочу с вами разговаривать. Так ведут себя адвокаты, которые защищают этих молодых людей. Скажи, будь ласка. Хлопцы, можно посмотреть секундочку? Ні, ребят, извините. Вы не даете комментарь? Не, не, даю. У этих парней есть спортивные разряды по борьбе и самбо. И именно они были соучастниками убийства фотографа Виталия Разводовского. Они имеют технические навыки боевых мастерств, они занимаются профессионально самбо и ходят до определенных э, секций, имеют э, ну, спортивные разряды. Виталия зарезали пять лет назад в этом доме, куда парень приехал забирать технику, за которую заплатил наперед. Но вместе с деньгами здесь у фотографа забрали жизнь. Убийца Ярослав Полушкин нанес Виталию 19 ножевых ранений. Все удары ножом делал только в лицо. Почти пять лет этот милый с виду парень находится в СИЗО. Но уже совсем скоро может выйти на свободу. И опять же, благодаря закону Савченко. И дуже жаль, что закон Савченко на те сегодня на его... Если его не отменят, то это жахливо будет. Мать Виталия еле сдерживает слезы. Даже фамилию Савченко слышать не хочет. Господи, я очень хвилюсь. этого страшного злочина, они на воле. Бачинский, Королев и Сибиряков, они на воле. Они даже не были взяты под стражу. Суд приговорил Полушкина к 13 годам тюрьмы. Но поскольку 5 лет в СИЗО равно 10 годам за решеткой, убийца может выйти на свободу уже через 3 года. Лушкін дійсно має всі підстави, враховуючи закон Савченка, щоб йому зарахували 5 років тримання під вартою в СІЗО. А на якій стадії зараз справа ваша проходить? На какої? Ви були дні на... без коментарів. Ні, ви так. були на місці вчинення злочину Скажіть, будь ласка. Може ви скажете короткі? Ні? Ні. Судьба этих ребят еще более беззаботная. Их дело закрыли в связи с истекшими сроками. Скажи, пожалуйста, хлопцы, мать. можно посказать секундочку? Не, ребят, извините. Вы надеетесь в комментариях? Нет, не даем. Для их защиты это повод радоваться и оскорблять наших журналистов. Ти молодий, но наглий, борзий я і не А вам сказали, та сторона заплатила гроші, ви прибігли сюди. У Вас є такі дані? Ну я думаю, що так. Безкоштовно так не бігають. Це наклеп. Знаєте, ні, наклеп це коли я напишу. Українське правосуддя становиться все більш гуманним к насильникам і убійцям. Всі ці, ці закони українські вони діють на те, щоб бути лояльним по великому рахунку, тобто їхня основна мета бути лояльним до засудженого, до затриманого. Это можно назвать стремлением страны приблизиться к европейским стандартам уголовного кодекса, но в том и проблема. В целом мире нет такой практики давать свободу людям, которые вели себя как звери. Вы сушите белье на балконе? Ну, тогда в скором времени вас обязательно пристыдят, оштрафуют и выругают. Спектр, как дельничий, и по месту, у него своя делянка. На фоне завышенных тарифов и разбитых дорог киевские чиновники придумали очень нужный и такой жизненно необходимый для столицы закон. Киевлянам хотят запретить сушить постиранные вещи на балконах, чтобы не портить своими трусами и майками архитектуру прекрасных столичных хрущевок. Логику в чиновничьих выдумках искали наши журналисты. На балконах столицы можно увидеть все – ковры и одеяло, трусы и носки. Но в скором времени все это может оказаться под запретом. А те, кто развешивает белье на своих балконах, будут считаться настоящими правонарушителями. За каким может быть и штраф? В Киев город администрации решили запретить сушку. Откуда в светлые головы киевских чиновников пришла такая гениальная идея, понятно. Одежду запрещено сушить на балконах Арабских Эмиратов, Германии и в некоторых районах Италии, так как, по мнению местных властей, белье портит архитектурный ансамбль и смущает многочисленных туристов. По тим же причинам у нас уже в сентябрі розмовлять проект о публічному пространстві, де введуть санкції проти всього, що портить від города і висить на балконах. Євроінтеграція, так сказати, на ліцові це стосуватиметься незаконної реклами, незаконних мафів, негарних вивісок інформаційних і в тому числі і білизни на балконах, яка не повинна псувати нам з вами в наш нормальний простір. Мамочки в замешательстве. И У меня, например, пять детей, у меня стирка каждый божий день. Не стирать им, або стирать раз в неделю неправильно, не можно, не заборонять. Ну, я не знаю, где и тогда сушить. Мужчины возмущены. Ой, солнышко мое, асфальт, смотрите, все в дырках. Вот что надо начинать. Хотя есть и те, кто за. Визуально это лучше. Трое еще на спальне районы там. Это все невозможно полностью усунуть и контролировать, кто это будет. Этот же вопрос мы задали Алексею Резникову, инициатору закона. Інспектор, як дільничий проходити по місту, в нього своя ділянка, і він буде все фіксувати і направляти доповідати начальству, начальство направляє відповідне звернення. Більєвого інспектор буде мати право наказувати непослушних сушильщиків. Людина, яка перший раз порушує, отримує попередження, рекомендацію більше цього не робити. Перший перше, заплатить штраф незначний. Якщо і після незначного штрафу як попередження вона буде продовжувати це робити, то вже вже будуть значні штрафи в 5-10-кратному розмірі. Секретные материалы решили провести опасный эксперимент и посмотреть, как в реальности будут выглядеть такие проверки и как горожане будут встречать бельевых инспекторов. Подивимось, как на такое нововведение ведрагуть украинцы. Берем огромную стремянку. Идем в поисках нарушителя. Находим балкон, весь завешенный бельем. Хозяин, хозяйка, это ваша белизна? Так. Снимай, а вас оштрафовано. Що? Знімайте, сушити білисну в Києві на балконах, заборонено. А де я маю її сушити? Це ваші проблеми. Як видим, київляні в недоуменні. Знімайте, будь ласка, перший штраф буде невеликий. Може краще рекламу зняти з історичних будівель. Або там дороги полагодити, наприклад. Якось дуже смішно насправді. А мы продолжаем лазить по балконам и искать нарушителей закона. Хозяин! Не отвечают, может дома нема. Но, похоже, нам здесь не рады. Доброго дня, это ваша белизна? Ну, я. Снимайте. Х... вас оштрафовано. Шу! И кто такая? простір? Це моя мой квартирный балкон. Я инспектор с проверкой. Вы порушите. Какой инспектор? И суд наши претензии не понимают. Что я порушаю? Не можно вішати бирлизницу с заборона. Вы псуете за Что ты за мяч в придумал? На этом эксперимент заканчиваем, так как он может быть опасен для жизни. Будущим инспекторам придется нелегко. Снимайте. Снимайте. На первый раз мы вам выпишем... Но, на... Я на, на первый раз тебе скидать не буду. На первый раз мы вам выпишем невеликий штраф. Який штраф? Штраф Это балкон, моя белизна. Який может быть штраф? А пока чиновники такими нужными и необходимыми законами пытаются спасти архитектурные ансамбли Троещины, Дарницы и Нивок, киевляне готовы покорно объезжать дыры в асфальте. Ведь главное – убрать с глаз долой эти ужасные носки с трусами. Это были секретные материалы. Делитесь своими историями с нами. Пишите на почту секретный Укрнет. Встретимся через неделю.